Вам. В ефірі телеканалу Родана Бесіди про вічне. Я вітаю усіх наших телеглядачів. І ми сьогодні починаємо нашу програму прямо з літературної сторінки. Я вітаю у нас в студії протирея Олександра Горовенка. Це Олександр, ми майже закінчуємо вже розмову про маленького принца, але сьогодні ще, напевне, поговоримо про ту науку, яку лис доносив до нашого героя. Чому ще навчив він маленького принца? Коли вони прощались, і ліс. то лис сказал, что я тебе сделаю подарок. И подарком послужила фраза, которую сказал лис. Он сказал, что самое главное то, чего глазами не увидишь. Зорко одно лишь сердце. И я предлагаю сегодня поговорить о сердце, о том органе, о котором очень много сказано в Священном Писании, о нем говорили святые отцы, о нем вообще много сказано. Древние люди, они, как бы не зная наличия, даже не наличия, а функции работы головного мозга, они всю мыслительную, чувственную деятельность ума человеческого, они отдавали сердцу. Даже э, когда египтяне мумифицировали своих фараонов, то мозга не выбрасывали, а печени, сердце, они придавали бальзамирование. И сердцу большую, большое внимание уделяли культуры всех древних. Это и Вавилоняне, ассирийцы, египтяне, и все вот эти первые цивилизации, которые много оставили нам, много потрудились, много знали. Они все уделяли сердцу большое место, потому что сердце, оно, вот если разобрать просто физи физиологию человека, то сердце это мышца, которая качает кровь, которая никогда не останавливается, но святые отцы, священные писания, оно говорит, что сердце это орган благопознания, когда Христа в очередной раз хотели побить камнями, то он сказал иудеям, что слово мое не вмещается в вас, и поэтому хотите меня побить. Сердцем человек любит, сердцем человек чувствует, сердцем человек ненавидит, сердцем человек желает. Наверное, можно сказать, что в сердце помещается наша душа. Чини. Святые отцы. Помещали душу в, в многие органы угу. и сказать, что в сердце человеческом вмещается душа нельзя, ну хотя бы с одной причины с развитием медицины существует такая операция как пересадка сердца, ну, да. то есть ну, есть там фильмы художественные, когда там э, в какую-то учительницу пересаживает сердце байкера, и она становится там байкером, uh -huh. перенимает эти все привычки, там, начинает слушать рок. Но это так, на уровне каких-то сказок, легенд. На самом деле, это как бы разные вещи. Душа uh -huh. и тело. И ведь чутья вот, да, и мы Да, и сердце как бы невозможно объяснить, как это происходит, как мы чувствуем нам не дано предугадать, как слово наше отзовется, и вот как это все рождается, вот как орган благопознания, где Бог вмещается в моем сердце, где это происходит, там, левее там, от центра, в левой части моей там, грудной клетки, как это происходит, мы до конца этого сказать не можем. Механизм этот мы не понимаем. Очень многое из того, что важно для нас, происходит именно в сердце. Соломон говорил, что сердце человека — это глубокая вода, и мудрый вычерпает ее. То есть для нас самих наше сердце до конца непонятно. Это загадка. Вот когда Лис сказал, что зорко одно лишь сердце, то тут можно и поспорить, потому что мы свое собственное сердце особо-то и не знаем. В подтверждение этих слов расскажу одну историю. Монах некий хотел, сильно хотел стать священником. Будучи постриженным монахом, он желал священства. И мечтал о нем, видел себя во сне благословляющим людей. Ну, как бы это превратилось в навязчивую идею. Хотя, с другой стороны, мы знаем слова апостола, который сказал, кто епископство желает, доброго дела желает. И вот этот монах желал стать священником, и ему был сон, видение, как хотите, так называйте, в котором он увидел некое чудище, в подобии мужском и женском. Чудище было это весьма отвратительное, и оно приближалось к монаху, там, заключило его в свои объятия, начало целовать, несмотря на то, что он там всячески пытался от него оттолкнуться. И в конце концов это чудище говорит, ты меня не отталкивай, потому что я твое желание. То, чего ты действительно хочешь, mm -hmm. вот это... Я Явилась тебе более понятный пример фильм Сталкер. Вот mm -hmm. классика советского в кино. Тарковский. Там Сталкер рассказывает такую историю, что был у него учитель, кличка у него дикобраз, который ходил в зону. И вообще цель. Путешествия в зону по преданиям сталкеров, человек, попавший в зону, мог пожелать чего-то одного и от всего сердца, и это сбывалось. Одно желание зоны исполняла. И вот этот дикобраз пошел в зону с желанием, чтобы исцелился, кажется, его брат. Вот он хотел, чтобы просил исцеления. И что произошло? Через неделю он разбогател. Очень сильно разбогател каким-то там чудесным образом. А еще через неделю повесился. И Сталкер рассказывает, почему это произошло. Дикобраз шел с мыслью о том, что он хочет здравия ближнему, угу. чтобы тот победил болезнь. А на самом деле сердце его желало разбогатеть. И зона исполняла не то, что мы просим. Ну, не то, что просил человек а словам, самое да, да, а то, что он чувствовал. Uh -huh. То, что даже он сам не понимал, то, что ведь ведь сам не приходил. осознавал. Uh -huh. да. Мы часто вот так прячемся от своих собственных мыслей, от своего внутреннего. Нам оно страшно. Нам порой кажется, что так как? Это не может быть в моем сердце. И вот Тарковский, не знаю, есть этот момент братьев Стругацких в книжке или нет, вот Тарковский показал очень хорошо этот момент, когда мы сами не знаем, чего хочет наше сердце. Ум э, у дикобраза желал, чтобы брат, родственник там выздоровел, а сердце желало разбогатеть. И поэтому такой печальный конец повесился человек, разошелся ум и сердце. Это расхождение бывает очень часто. Каждый из нас если он боролся хоть немножко в жизни со своими страстями, помыслами, то бывает умом я понимаю, что это грех, что так делать нельзя, но сердце этого страстно желает. То есть mm -hmm. В голове я понимаю, что то, что я сейчас сделаю, это очень плохо, но другая моя половина она требует это сделай, сделай, сделай. Вот это расхождение сердца и ума это одна из величайших бед человека и это частично как бы следствие грехопадения когда ум пошел в одну сторону сердце пошло в другую сторону и даже в святых отцов целомудрием называется не воздержание человека от супружеской там жизни целомудрем называется единство сердца и ума когда и сердце и ум идут в нужном направлении идут вместе и напевно, <coughs> говорят сильная людина он целый не раздвоенный не разорванный пополам и идет в нужном направлении к богу потому что можно эти две части соединить и пойти не в том направлении угу. а пойти по влечению своего сердца в в священной литургии мы вспоминаем наше сердце в один из самых важных моментов литургии. Когда совершается евхаристический канон, совершается служба, уже должны хлеб и вино стать телом и кровью Христовой, перед этим моментом священник произносит слова, которые давным-давно произнес пророк Давид. «Сердце чисто созиждивание Божие, и дух прав обновил его утробе моей». Почему так происходит? Потому что с нашим сердцем, с тем, которое мы имеем, невозможно присутствовать при этом величайшем таинстве. С нашим падшим сердцем невозможно присутствовать рядом с Богом, вот в этих словах «сердце чисто созижди», «создай», в этих словах употреблен глагол, который употребляется в Священном Писании только два раза, кажется, глагол «бара», «создавать из ничего». Он употребляется в книге «Бытия» «Вначале Бог создал небо и землю». Вот создание из «ничего». Есть другой глагол, который обозначает создание из неких предметов чего-то нового. Ну, там, вот кирпич, вот построится этого кирпича дома. Uh -huh. А в этом предложении Бара стоит как ⁇ создай мое сердце заново ⁇ Не с тех осколков, которые есть в груди, а снова ⁇ сам создай ⁇ Потому что этим самым мы говорим, что то, что в нас внутри, оно не годится никуда. Даже mm -hmm. употребить его на создание нового сердца невозможно. Ты должен создать это сердце mm -hmm. сам. Поэтому в такой величественный момент литургии на евхаристическом каноне звучат стих «Сердце чисто созижди», потому что дальше со своим старым сердцем, с сердцем, которое желает греха, я присутствовать не могу, не mm -hmm. смогу. И поэтому вот такие важные молитвы, когда мы просим, чтобы Бог дал нам сердце. Сердце вообще оно может быть разным. Сердце человеческое есть даже такая притча, притчи на Востоке очень много сердца, и одна из притч восточных говорит, что сердце человеческое может быть каменным, сердце человеческое может быть железным, но Самое страшное сердце, как говорят на востоке, это сердце шерстяное. Потому что если бить в каменное сердце, стучаться, угу. то они издают звук. Угу. А шерстяное никак звук не издает. Это сердце равнодушное, сердце, которому одинаково. Угу. В Откровении Иоанна Богослова есть слова, когда Бог порицает именно равнодушный сердце, он говорит, ты не холоден, не горяч, ты теплый, поэтому изгвергну тебя из уст моих. О, если бы ты был холоден или горяч, то есть угу. будь холоден, то есть как бы ну даже враждебен по отношению угу. к Богу, или горяч, то есть вот, горячен по отношению к Богу, горит любовью сердце человеческое. Вот эти две крайности Бог э, в этих словах более признает, чем равнодушие. Теплый, ты никакой, вот сердце шерстяное. Это как бы назидательный момент для нас, потому что в период нашей жизни наше сердце бывает разным. И оно может быть разным даже на той же божественной литургии, оно может быть каменным, оно может быть деревянным, оно может быть даже шерстяным. И поэтому э, молитва «Сердце чисто созижди во мне, Боже!» она актуальна во все времена. Для того, чтобы увидеть то главное, о чем Лис говорил принцу, главное глазами не увидишь, зорко одно лишь сердце. Для чего вообще нам? Ну, есть сердце и все там какой есть каменный, деревянный, чувствует, не чувствует, какая разница. Чтобы увидеть то главное, чтобы увидеть Христа, нам необходимо новое сердце. И вот молитву, ну, я думаю, 50-й псалом, ну, каждому христианину надо его знать. Если вы не знаете, начинайте учить этот псалом со слов «Сердце чисто созиждел мне Божий, и дух право обновил трубе моей. Будет польза Молитва о том, чтобы Бог, наше сердце, каменное, греховное, раздвоенное, которое желает чего-то не того, о чем хочет ум, чтобы это сердце Бог заменил на новое. И оно, это сердце приняло в себя Бога. Вот есть такой святи, святой Игнатий Богоносец. Mm -hmm. Повествование о том, почему он богоносец, есть как бы две версии. Первая, она, наверное, более достоверная, это то, что когда Христос брал детей на руки, тогда, когда апостолы отгоняли этих детей, а Христос сказал, пустите детей приходить ко мне, таковых царств Небесное, то тот ребенок, который сидел в Христа на коленях, это был Игнатий как бы mm -hmm. богоносец, Бог носил Игнатия на руках. Mm -hmm. а другая версия, что когда Игнатий, богоносец, претерпел мучение и был убит, то его сердце разрубили, и там нашли буквы Иисус Христос. Mm -hmm. То есть носил в сердце эти, mm -hmm. носил в сердце Бога. Ну, кому какая версия ближе, и та и та назидательная, и та и та как бы несет свой свою положительный свой положительный момент. Вот это краткие мысли, что касается сердца, что необходимо сделать, чтобы оно действительно видело нужные вещи, чтобы оно эти вещи вмещало в себя. Мы будем надеяться, что мы хоть трошечки научимся делать наше сердце зорким, как сказал Лис. Да, дай Бог, чтобы Господь создал сердце чистые в каждом из нас. Аминь. Ангелы хранители. Тривають наші бесіди про вічне і ми продовжуємо цикл розмов про долю тих священиків, чия діяльність у кривому розі була особливо вагомою у кінці ХХ століття. Сьогодні ми будемо говорити про отця Костянтина Огієнка, і я рада вітати історика фахівця у цих питаннях Анатолія Охінченка. Здравствуйте, Анатолій Федорович. Чому ви вирішили обрати саме цю особистість і чим запам'ятався отець Костянтин? нашим парафиянам, которые сегодня его богато кто еще загадывает. Отец Константин служил в очень сложный период. Это было время такого вот расцвета э, хрущевской антирогозной кампании, когда он прибыл в наш город. Это был период, когда два действующего храма на тот момент, храм святителя Николая на бывшем Октябрьском руднике и храм покрова Пресвятой Богородицы по улице Украинской на Карноватке, были закрыты уже к началу 1960 года. Не функционировали и молитвенные дома, Святоникольский молитвенный дом на улице Ленина 64 и молитвенный дом Архангела Михаила в Терновском районе. И вот в огромном городе, в котором насчитывалось несколько сот тысяч населения, единственным действующим храмом был Вознесенский молитвенный дом сначала. А потом он получил статус церкви, это вознесенская церковь, намудренный. Отец Константин, он прибыл в наш город молодым священником, в возрасте 28 лет. Его служение начиналось 15 октября 1958 года. Сам он, кстати, родился в селе Новопавловка, Никопольского района, Днепропетровской области, в семье рабочего. И уже в 7 летнем возрасте он остался практически без отца, который трагически погиб на производстве. После окончания средней школы и бухгалтерских курсов отец Константин в 1951 году архиепископом Андреем Комаровым, которого в свое время рукополагал священники святейший патриарх Тихон, он рукоположил Константина в сан Диакона в Крестовоздвиженской церкви города Никополя. А двумя годами позже он же рукополагал Константина уже в сан священника. Отец Константин служил, в общем-то, в тот период, когда, я уже говорил, действующим единственным храмом был Вознесенский храм. Рядом с ним были отец Николай Ангелов, это протеерей, последний священник храма святителя Николая и покрова Пресвятой Богородицы, и священник отец Петр Чирова. Ну, напевно ему довелося служити на мудреней у цьому молитовному будинку саме до часу его закрытия, до того коли трапилася трагедия и літак так упал на цей храм служба продолжалась до 1967 года в этом храме когда вот на двунадесятый праздник Господня, Господня, а стояла очень сильная морозная такая температура -25 градусов пассажирский самолет ан 2 с 12 пассажирами на борту и тремя членами экипажа совершал перелет из Никополя на кривой рог. Надо сказать, что этот самолет был задержан на несколько часов, а если бы он вылетел вовремя и случилась трагедия тремя часами раньше, от того момента, когда она действительно имела место, то жертвы могли бы быть очень большими, поскольку людей было очень много, светили воду, и на церковной территории, и вне церковной ограды стояла огромная масса прихожан. И вот, вот в этот период самолет, в общем-то, испытывал серьезные трудности с работой двигателя. Двигатель вышел со строя, и он плавно приземлился на чердачное помещение храма. К большому сожалению, не обошлось без жертв. Погибла одна женщина, которая там находилась в храме и производила уборку, хотя отец Константин настоятельно рекомендовал ей покинуть пределы храма. Одна женщина была ранена, никто из членов экипажа и пассажиры не пострадали. Но самое страшное было то, что церковное здание практически было разрушено и город остался без православного храма. В этот момент городские власти инициировали вопрос о том, чтобы превратить Кривой Рог в атеистический город. Они уже рапортовали в Москву, в Совет Министров, о том, что в Кривом Роге уже не будет ни одной православной церкви, поскольку этот Вознесенский храм был разрушен. И вот такой вот сложный период был на Криворожье, когда верующие были в глубокой скорби, Когда вони виділили вражебне отношение властей і чувствовали недобрі такі причуття людей, були в зв'язку з вот, с таким серйозним моментом, який пройшов у православній житті нашого міста, усі знають, що таким правонаступником цього храму, який був на мудріні, який був зруйнований, став Вознесенський храм. Що на Йогуку, і напевне, це саме отець Константин добився до того, щоб його відкрили все таки, тому що ми знаємо, що, от як ви говорили, влада не хотіла відкривати храми, хотіла зробити місто атеїстичним. Як це вдалося зробити? Як це вдалося досягти? Якими силами ініціатива восаздання храма на Югоки, звісно ж, отцу Константину. Але його в цьому питанні активно піддержав архієпископ потом он стал митрополитом, это Антоний Вакарчик, который был на тот момент секретарем Днепропетровской Запорожской епархии. И вот он предлагает Константину такой вариант, чтобы поехать в Москву, добиться встречи с патриархом Пименом и потом дальше добиваться уже у Кураедова, а это был председатель комитета по делам религии при Совете министров СССР, вопрос об открытии храма. Эта поездка была поистине героической, потому что, несмотря на то, что уже не было у руля власти в Советском Союзе ярого безбожника Никиты Хрущева, но и новый генеральный секретарь ЦК КПСС Леонид Брежнев, не особо жаловал православную церковь. И поэтому эта поездка могла закончиться арестом и могли возникнуть очень серьезные осложнения. Но священники, все-таки, невзирая на такую достаточно недружелюбную обстановку по отношению к православной вере и православной церкви, они поехали в Москву. Там им удалось встретиться с патриархом Пименом, который выразил им горячую поддержку и понимание. И в результате трехчасовой, очень продолжительной, нервной такой беседы у Кураедова удалось получить разрешение на то, чтобы функционировал вот храм на Югоке. До этого момента там находилась мебельная мастерская и мебельный склад. Храм был посвящен Рождеству Богородицы, он был однопрестольным. И когда вот отец Константин и митрополит Вакарчик, они возвратились из Москвы с такими радостными вестями, то, конечно, Константину пришлось сделать очень большую работу по благоустройству храма. Надо было убирать мусор, убирать весь хлам, который там находился. Удалось ему поехать также на Волынь, привезти иконы, привезти красивые киоты, церковную литературу удалось завести. Работы было очень много, прихожане активно ему помогали. И вот буквально уже через непродолжительный период времени храм начал функционировать. Поскольку престол был принесен с Вознесенского храма на Мудреный, то церковь на Югоке она стала двухпрестольной. Один престол был посвящен Рождеству Богородицы, а второй Вознесению Господня. И вот в этом храме отец Константин вместе со своими соратниками служил до 1984 года. Постепенно отношение Константину у властей переменилось. Они вынуждены были считаться с тем большим авторитетом, который имел отец Константин у прихожан и у руководителей православной церкви. Поэтому постепенно отношения смягчаются. Отец Константин проводит большую работу по благоустройству церковной территории, по ремонту здания. Надо сказать, что в этот период прихожан было очень много. Ведь храм находился на окраине города, поэтому приходилось преодолевать огромные расстояния, 2-3 пересадки. Но люди, все-таки, невзирая на такую географическую отдаленность церкви, приезжали на молитвы, которые проводил отец Константин. Вы говорите, что отец Константин служил в нашем месте до 1984 года. А как далее склалась его доля, где он далее служил? Архиепископ Леонтий Гудимов, предписывает отцу Константину переезд в город Днепропетровск. Там он возглавил приход кафедрального Свято-Троицкого собора. Он стал настоятелем этого собора. Кроме этого, отец Константин также исполнял функции благочинного округа и секретаря Днепропетровской Запорожской епархии. Время тоже было неоднозначное, несмотря на то, что такой вот ярой атеистической пропаганды уже не было. Но, тем не менее, на пороге вот была Горбачевская перестройка. Но, тем не менее, вот, особенно в конце 80-х годов прошлого столетия, различные деятели раскольнического направления старались захватить Свято-Троицкий собор, сделать его своим. Поэтому очень сложно пришлось Константину, но, тем не менее, он выдержал эту борьбу. Он очень много внимания уделял благоустройству храма вел большую духовно-просветительскую работу, большую общественную работу. И надо сказать, что вот за эту огромную работу отец Константин неоднократно поощрялся иерархами Русской Православной Церкви. В частности, за усердное служение Господу он был награжден Митрой. Затем вот в 1987 году патриархом Пименом он был награжден вот такой великолепной грамотой. Двумя годами позже, патриарх Пимен удостоил отца Константина право ношения патриаршего креста. Отец Константин принимал активное участие в двух синодах Русской Православной Церкви, в интронизации патриархов Пимена и Алексея II, вел переписку и имел награды от антиохийского патриарха. Вот здесь вы видите как раз один из таких документов ⁇ это приглашение отцу Константину для участия в одном из синодов русской православной церкви. То есть он очень большую работу проводил, выезжал из-за границы, участвовал в строительстве храмов на территории бывшей Югославии в Белграде, выезжал также для участия в проведении различных богослужений за границу, вел большую духовно-просветительскую работу. 12 сентября... 1992 года вместе с Владыкой Глебом он отслужил последнюю литургию в Благовещенском храме. А 17 сентября этого же 1992 года он отслужил панихиду по случаю кончины митрополита Леонтия. А 20 сентября 1992 года отец Константин получил вечное предназначение служить в Господнем Небесном Храме. Он упокоился со святыми и похоронен на территории Свято-Троицкого Кафедрального Собора. Анатолий Федорович, я вам очень дякую за сегодняшнюю разговор, за вашу рассказ. И надеюсь, что вы надали нам теж будете продолжать рассказывать про цікавих спасибо. Людей. Будем стараться работать в этом направлении. Вот. Ангела-хранителя всем и всего вам самого наилучшего. Бесіди провічно підійшли до свого завершення. Я прощаюся із нашими глядачами на тиждень і бажаю усім миру, злагоди і любові, ангела, всем хранителя.